Это видео о том, как я попал в зомби-апокалипсис и выживал среди зомбаков. Сегодня, 27 травня 2024 года, на часах 20 минут 11, сегодня понедельник. Погнали обзоровать обзоры видео, видео и что, которые я купил вчера. Посилочки, посилочки обзирать І що я хочу зробити для лучших трансляцій, що ми будемо делать в будущем далі по житті. І так от, стойка це для, мікрофон... для будет. Тут ще не вистачає гібридку. Ми її докупимо вже в червні паучок. паучок держатель для микрофона у меня микрофона так вот держится будет держаться теперь получше и болтики на 6 то что тут э, 3 пятых чи что резьба ну в общем намного крупнее чем мне надо стандартная резьба на штативах цио на 6 короче 1 4 дюйма погнали ставим нашу стойку Опа. для для обзора и так чуть, -чуть нище. вот так вот вот такая стойка открываем Тут Абсолютно запакована вот такая вещь. Это обычный затый скач, а сюда внутрь втыкается та штучка. Точно такие же самые держатели, как у меня на микрофоне. Тут еще что-то для микрофона, вроде, если не ошибаюсь. Да, он воно что-то выпало. Во, Для динамічного мікрофона. Що упало? Точно не моя самооценка. Ок. Сендільгатель для динамічного мікрофона. Давайте спробуємо чеболтик на 6. Попробуем, чи болтик на 6 будет налазить. Не, маленький. А я думал, все будет вон. что-то плохо, я думал. <laughs> Наверное, думать. через то, что думать не умею. Ой, плохо думал. И вот сама стойка. Вытягиваем. Она очень гибкая лимона прям як угодно ставить бог ты мой я уже злякался во она сейчас покажу вот Имона, як угодно короче дергает и она дергается вы поняли но нам важно Сейчас. Я опять пойду ближе. Нам важно снять эту штучку, то, что она намного толще, чем надо. И она снимается не очень-то и просто, я вам скажу. Ага, тут оно полностью откручивается. Ця все же стойка лучше, чем у меня была. У меня полностью те губки не снимаются. Они не биют припаянные. А тут она полностью снят губки. Во. Почти мне эта штучка она вообще не надо. У меня есть болты на 6 разной длины. Вот, мне просто надо подобрать тот, который мне надо, по сути. Ну, в общем, собираем все обратно. Все губки. Это история о том, как я попал в зомби-апокалипсис. Выживал среди зомбаков. Во, склавы. Я думаю, были коротенькие. Надо взять подлиннее. Лучше всегда брать подлиннее. А вообще, можно взять такие прям очень длинный, да, и просто регулировать его длину с помощью гаек. Я вот так гайку просто вниз выкручу. В общем, это все, если что-то мне не понадобится, то я просто поменяю це все быстро слава богу меняется Никаких питоль в этом нет добре що я купив много разных болтиков щоб мати возможность подобрати оптимальные якісь для себе гаечка, ничего себе. пропихуем. Нам, короче, надо вот так пропихнуть и все губки. Болтик. Все, mission плит. Сюда вдеваем гаечку, мне кажется, она будет той стороны, да пластик. Я поняв для чого гайки на болту, щоб подрожати, тепер я можу собі оцю шурупчик длину просто вибрати. Я відпускаю тут губки, потім відкручую допустим, гайку на нужний мені розмір. Оп, опустив, губки зажав і нижню гайку. тоже подвел и нужный размер есть все вставляется вот сюда и вот так и рыбит так что по этому штуке тут это все вроде понятно по сути нам эта штучка не понадобится переход с 3 пятых на 5 восьмых. Все, 3 четвертих, точніше, якщо не бачите, я знаю, яка різниця, як вона називається і по чому вона правильно. Просто нам вона не понадобиться. Йдемоте надівати на мікрофон цю штуку. Кстати, дивіться, як вона зараз одну із рівні трошки. Як вона класно виглядає. Як класно виглядає цей паучок. за обратно, то что там не фокусилятся. Вот так он выглядая хотя вещь вона повністю полностью на пружинках, на резинках. Тут она дає, щоб чтобы опускалось вниз. А тут крючочек ныдается, чтобы оно уходило вверх. И вот тут такие металлические разжимчики для зажима микрофона. Е вентиль для управки в какую сторону. Надо направить микрофона там нажимаем, подтягиваем. Все, если честно, пластик хрупкий вельма. На выгляд, ну, как те Пробуем. Для начала нам надо снять микрофон. Ага, еще и даже кабель надо будет вынимать. Так, его тут на металлический в середине. тут прям очень вот да. тут внутренность прям очень добротно металлическая в эту штуке пластику закроем окно чтобы не засвечиваем вот так я думаю будет получше видно так ослабляем все губки для лучшей закручиваемости. Так. Вынимаем из микрофона И целый кабель. Туда его стекнем. Очень тонкая вещь. очень толстый микрофон. Жесть. Сюда, не дай бог не влезет прикалывает, прикалывай, это... ты знаешь. Это, блядь, по-любому лезешь. Это я заставлю. Фу! Я скажу, очень трудно лазить. Надо так, чтобы вам поведение было. МЦ, в общем вот так вот О, снимаем знаете еще чуть-чуть вообще прекрасно 我进了 Є один правда нюанс. Сейчас мы попробуем поправить. Тут резинка прикасается до В. Сейчас покажу больше в тем месте. резинка касается корпуса того надо оце чуть оттугнуть сейчас будем пробовать еле вліз. я вам кожу ужас сейчас просто возьму плоскогубцы и удогну в общем яке решения я принял оказывается торкаются даже вот губки коли слишком широко торкаются от его корпуса так происходить не должно. Того я я чуть выгнул эту. Видно там. Чуть выгнул вот эту штучку. И чуть привынял микрофона, чуть-чуть, чтобы он не торкался. Такие вот палки. В общем, все. Но я катраска микрофона. Мне больше не страшно. То, что мой микрофон под надежной защитой краски. Все. Класс. Надо бы потом затестить, поударять -пот об стол и подивиться, сколько звуков запишется в микрофон. Дальше. Надеваем штативес. Надеваем штативес здесь вот такой сюда на уголок. Вот да? Упало? Точно я в центр. Ага, а там не видно було, де я закручував. Он туда в уголок я закручував. Давайте зараз возьмем другого штатива и переставим. Короче, короткие вещи пришлось опять потому що я лез в тумбочку и я где де його дів. Сейчас найду. Во я о цю штуку... Заря прикручу до тумбочки. <Зас> Будем крутить. <Зас> а что я так сильно вот тут пил, я <Зас> О, сюда Больше не буду. Теперь ставим вот эту вещь сюда. Все уже, все уже. Лучше не крутить не сюда. Навірно сюди. У мене немає оце гибкої головки наверх. А це що плохо? Чуть-чуть ще больше. О, хорош. Для чего все сделано? Сейчас покажу. Где мой болтик? Для, для вот этой штуки. Сейчас вам покажу, для чего это все сделано. Как будет крепиться камера. Вот камера. Да. Мне просто вот такой здесь закрепим. у нас еще одна гайка для контрагаяния. Сейчас покажу. Добрый, что я еще и гаек накуплял. Выживаю средний, самый А ну сейчас на, на еще глянем, как заходит гайка. Все. Не, на пять мало. Все же на пять маленький, на надо. И вот так вот будет камера. Вы поняли, какая идея? Пользуйтесь. Вот так вот. Шпилька. А елки компьютера удары. Ну давай, фокусируйся. Вот. Шпилька, ну, мы это болтик длинный на 6. отут тут вот эти губки, что вони так коряво закрутилось, наверное, через то, что я отут тут отсюда закон торгаю. У нас было сначала губки сжат, а потом зажат. Тут в общем зараз це переделаем. Две гаечки, тут ничего не торкается. И получается мы полностью гибко апаратура, то есть фотик можно двигать под любым углом. Айо! Взорвал наверное резьбу. В общем, будем заре и це ладнувать, Чи ні? В общем, зараз шо зеляну. Наверное, больше всего, что сорвал резьбу. Будем менять болтик. Но суть вы поняли. Будет гибкий фотик. А на этом все. Зараз будем пробовать что-то стримить, наверное, с этой штуки. Гаечка я по-любому найду. Батька по-любому что-то есть. Всем спасибо, кто тут был. О, всем пока.